бутылка красного вина. О. Una botella de agua mineral. Бутылка минеральной воды. Похоже, да? Ну что, а так теперь давайте с вами проделаем какие-то манипуляции. Оли, которая подыгрывает, она ничего нас не видит. Так, что мы делаем? Что мы делаем? Ну, давайте в другой стороне уже рядом с ним интересно. Давайте. О, давайте ваши очки. Мира. О, очки сиси. Так, смотри. Вам куда? Сюда, ну давайте куда-нибудь вот эта девушка. Сюда давай. Сюда. Понятно, да? Кому часов не жалко? Дайте часы хорошие. У кого есть? О, у вас красивые часы. Садитесь. Мира. Она их не просвистит. Ну, может быть, здесь висут. Так. Так. Вот туда, Мира. Крылок. Так. Вот она, если что, да? Идете нормально, видите? Мира. Что еще? О, картошка. Пора и слышать. Окей, все, запомнили, да? Видели все. Поехали. Как мои часы. Улетают. Grazie. Muchas gracias. Большое спасибо.